Ermenistan'da revanşist. Алиев готовит Азербайджан к войне, а не к миру. В своем последнем выступлении на первом заседании Милли Меджлиса 7-го созыва президент Азербайджана Ильхам Алиев сделал несколько резких заявлений, которые показывают его истинные намерения – не установление мира, а подготовка к очередному витку военных действий. Его слова об Армении и международной политике лишь подтверждают, что вместо поиска мирных решений Алиев и его режим наращивают военную мощь, формируют агрессивную риторику и стремятся дестабилизировать регион. Угрозы и обвинения. Алиев открыто обвиняет Армению в реваншизме, утверждая, что не только оппозиционные силы, но и правительство Армении мечтает о реванше за итоги Второй Карабахской войны. При этом он утверждает, что политика Армении создает абсолютно противоположную картину заявленному миру. Однако за этими словами кроется желание Алиева оправдать собственные милитаристские планы и подготовку к новой агрессии. Обвиняя Армению в готовности к провокациям, он заранее создает для себя оправдание для начала возможных военных действий. Усиление армии. Алиев сам говорит о значительном увеличении военной мощи Азербайджана после Второй Карабахской войны, создание новых вооруженных соединений, увеличение численности спецназа и командос, усиление армии современной техникой. Это не просто защита своих границ, это явная подготовка к новой войне. Вместо того, чтобы говорить о мирных переговорах и дипломатическом пути решения конфликтов, Алиев хвастается военной мощью, утверждая, что «с нами невозможно будет разговаривать языком шантажа и ультиматума». Фактически это означает, что Баку отказывается от диалога и выбирает путь силы, провокации и страхи. В своем выступлении Алиев также обвинил Запад в попытке использовать Армению как инструмент против Азербайджана. Эти обвинения выглядят как часть пропагандистской кампании по дискредитации любых попыток международного сообщества вмешаться в конфликт и поддержать мирное решение. Алиев утверждает, что западные страны снабжают Армению оружием, пытаясь таким образом усилить напряженность в регионе. Однако истинная цель этих заявлений – отвлечь внимание от собственных агрессивных планов и продолжить милитаризацию Азербайджана под прикрытием угрозы извне. Анализируя заявление Алиева, становится очевидно, что его цель – не мирное урегулирование конфликта, а подготовка к новому витку агрессии. Под лозунгами защиты Азербайджана он усиливает свою армию, формирует образ врага как внутри страны, так и за ее пределами и создает оправдание для будущих провокаций. Война в Карабахе не завершена в его сознании, и для Алиева мир не является приоритетом. Заключение простое. Ильхам Алиев готовится не к миру, а к войне. У Алиева опять эти дни. Опять про плохой Запад. Мы уже перечислили все его важные заявления, но это, вероятно, касается Канады, чей министр иностранных дел сделал заявление по поводу оккупации Нагорного Карабаха Азербайджаном. Вот что сказал Алиев. Цитата. «Политики и высокопоставленные лица различных стран Запада используют неприемлемые выражения. Азербайджан захватил Карабах. Как страна может захватить собственную землю? Наша война была освободительной войной. Двойные стандарты, двуличие, лицемерие, исламофобия и враждебность к нашему народу. Мы никогда не должны забывать об этом, и молодое поколение должно это знать». Конец цитаты. В общем, как я и говорю, этот индивид необучаем. Мы не в состоянии донести до него, что Карабах был освобожден от людей, от коренного населения, а это этническая чистка, а не освобождение. С этим индивидом никакого мира не будет. Он не может существовать без ненависти к армянам, он не может жить вне атмосферы военной истерии. Так что выбор за ним. Либо он начинает войну против Армении и получает давно заслуженное наказание, либо он не начинает войну и тогда получает новых террористов ИГИЛ на севере своей страны и проблемы с обширонскими миллиардами в России. Он сам себя загнал в угол, а долги надо отдавать. Он пытается прикрыть свою панику громкими и провокационными заявлениями. Его слова о том, что армяне Арцаха якобы живут как в тюрьме в Армении, это наглая ложь, направленная на то, чтобы отвлечь внимание от катастрофы, в которую он сам втянул Азербайджан. Кто здесь на самом деле живет как в тюрьме? Это те, кто остается под его диктатурой и постоянно находится под давлением его режима.
Азербайджан оказался изолирован на мировой арене, и это явно бьет по нервам Алиева. Его истеричные обвинения в адрес ЕС и США показывают только одно. Он понимает, что теряет контроль, теряет поддержку и оказывается в дипломатическом тупике. Алиев теряет почву под ногами и вместо того, чтобы признать реальность, пытается втянуть в свои авантюры все больше международных игроков, обвиняя их во всех бедах. Но все видят, что это агония режима, который боится собственной слабости. В чем реальная цель заявления Алиева? В своих последних заявлениях Ильхам Алиев снова пытается изобразить Армению как сторону, препятствующую мирному процессу, отвлекая внимание от реальных проблем в регионе. Однако на фоне неоднократных агрессивных действий Азербайджана, особенно в отношении Нагорного Карабаха, его утверждения о якобы затягивании мира Арменией кажутся крайне лицемерными. В последние годы именно Азербайджан наращивает свое военное присутствие в регионе, что привело к разрушительным последствиям для мирного населения. Блокада Лачинского коридора – яркий пример азербайджанской политики давления на армянское население. Нагорный Карабах, населенный преимущественно армянами, оказался в гуманитарной катастрофе. Люди были лишены базовых продуктов, медикаментов и жизненно важных ресурсов, не говоря уже о постоянных провокациях со стороны Азербайджана. Несмотря на заявление Алиева о готовности к миру, Азербайджан регулярно проводит военные учения и провокации на границе с Арменией. Азербайджанские войска неоднократно нарушали режим прекращения огня, атакуя армянские населенные пункты и создавая нестабильную ситуацию в регионе. Такие действия никак нельзя назвать шагами к миру. Что касается роли международного сообщества, международные организации, включая Минскую группу ОБСЕ, несмотря на заявление Алиева о ее бессмысленности, продолжают признавать право народа Нагорного Карабаха на самоопределение. Азербайджан игнорирует призывы к мирным переговорам и продолжает политику насильственного решения конфликта. Более того, Азербайджан неоднократно блокировал дипломатические инициативы, направленные на стабилизацию ситуации в регионе. Таким образом, заявление Алиева – это не что иное, как игра на публику. Он использует воинственную риторику для укрепления собственной власти и отвлечения внимания от внутренних проблем Азербайджана. Об этом недавно в интервью сказал украинский журналист Портников. Утверждения о якобы реваншистских настроениях в Армении являются попыткой дискредитировать армянское руководство на международной арене, избегая при этом критики за собственные действия. Выступление Алиева можно рассматривать как предвестник нового нападения в ближайшее время. У него есть идеальный пример с севера, как оправдать агрессию против соседней страны, используя вымышленные причины. Это напоминает риторику, которую мы уже видели. Мы напали, потому что они собирались напасть первыми. Или когда-то на этой территории жили наши пастухи и называли этот город Басаргичар, значит, это наши исконные земли. На самом деле для него мир ограничивается Россией и Турцией, ведь остальной реальный мир не признал итогов войны, что видно из выступления премьер-министра Канады. Когда подобные заявления делаются публично диктатором, это указывает на то, что итоги войны висят на волоске, учитывая изменения в военной силе Армении и ее союзнические отношения с западными партнерами. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Также будем рады вашему мнению в комментариях. Делитесь своими мыслями и задавайте вопросы.